Всем привет, это Евгений из Arctic Leather, и в этом видео мы распакуем все эти посылки, скорее всего. Пока я был в отпуске, я заказывал кожу, и не только. И сейчас накопилась целая куча посылок, которые я забрал после отпуска, как только приехал. И сейчас мы можем все это распаковать. Тут у нас есть кожа, фурнитура, что-то с Алиэкспресса. Предлагаю все это распаковать. И начнем мы с самой маленькой посылки. Это сургуч для моих сургучных печатей, которые я заказывал в таком темно-зеленом и черном цвете. У меня есть две сургучные печати. Одна с моим логотипом, вторая тематическая с кофейной кружкой, который я еще пока не ставил, но может быть буду ставить, надо потестировать. И я потихонечку пробую разные цвета. Пока что мне нравится темно-бордовый, темно-зеленый, возможно зайдет еще черный. Нужно посмотреть, как они будут выглядеть, и потом подумать, куда их ставить. Возможно, сертификаты, которые я делаю для своих изделий, они немного поменяют вид, где написано имя, имя модели, название кожи, название нить используется, которая, и моя подпись. Возможно, они немного преобразятся, станут побольше, либо они будут в конвертах, которые будут запечатаны как раз таки этой сургучной печатью. Есть несколько идей, попробуем. Печати сургуч здесь. Далее я, пожалуй, сначала все это уберу и буду доставать по одному, потому что тут целая гора всяких вещей. Следующая посылка. Здесь у нас, я думаю, фурнитура. А точнее целая куча пряжек. Раньше в телеграм-канале у себя я писал то, что я заказал 25 ременных полос из кожи Harvin Chrome XL. Вот они тут. И для них мне нужны пряжки, потому что мои заканчиваются, поэтому я сразу же заказал себе несколько пряжек. Кто еще не состоит у меня в телеграм-канале, подписывайтесь, ссылка в описании. Здесь пряжки от российского бренда, литейщика и просто хорошего человека Russian Buckles. Сейчас я заказываю фурнитуру только у него, пряжки для ремней, точнее, потому что меня не полностью устраивают по качеству. Здесь у нас много пряжек. И их я использую для своих ремней. Здесь шлевки, тренчики из мельхиора, для пряжек вот таких, для ремня пожарного. Несколько пряжек и шлевок в мельхиоре для ремней пожарных, а также несколько пряжек, которые называются Brut. Классические пряжки с небольшой элегантностью, то есть не просто квадратные, а немного такие округлые, из мельхиора, а также из латуни полировки. Отличные пряжки, классное качество, выглядят очень классно. Так что, если не знаете, где покупать пряжки, то это не реклама. Смотрите туда.
Ссылку в описании добавлю. Далее у нас посылка от Владимира, а именно от Magna Leather. И там у нас кожа. Я заказал у него Харвин Даблин или Дублин. До этого я заказывал его, и он был толстоват. Сейчас он приехал в толщине 1.3, 1.5, то есть идеальной толщине для моих кошельков. И сейчас мы посмотрим, каков он. Это бонус. Правда, я не знаю, куда его деть, потому что он короткий. Его не хватит для полноценного ремня, только если на браслеты. Но спасибо. Также помимо кожи я заказал 2 полосы ременных от Hermann Oak. Вот мой ремень из кожи от Hermann Oak Old World Harness. Идеальная кожа для ремней, очень классно патинируется, обожаю этот ремень. Ямное дубление, толстая кожа, только теперь в черном цвете, с покрывным окрасом. Взял 2 полосы на пробу себе и кому-то еще в заказ. Если хотите такой ремень себе, то пишите. Здесь один, вот второй. Наконец-то я добрался до кожи Харвин Даблин. Рыжая кожа, рыже-коричневая, вощеная. Взял панель А3 потестировать, насколько хороша эта двоеная кожа. Аромат потрясающий. Pull-up эффект, конечно же. Так что глянем. У нас еще 2 посылки. Сделаю перерыв на кофе и вернемся. Идем дальше, и на этот раз у нас довольно большая упаковка. И тут видно, что я заказал себе новый мат. Старый я за последний год хорошо так порезал, поэтому решил его обновить. Я использую вутовский А1 мат, который у меня на весь стол. И в целом мне его хватает. Я уже давно ушел от того зеленого мата, который я использовал в самом начале. И этот немного дороже, конечно, но зато выглядит более эстетично и в единой цветовой гамме. Этот мат, как видно, двухсторонний. С одной стороны он такой темно-коричневый, с другой стороны цвета костяного, серый такой. И вот он такой здоровый. А тут я заказал себе еще растишки. Все это заказывал у Делаки. Я там заказываю не супер часто, но растишка натурального цвета у них хорошая.
Я использовал эту растишку для обложки для блокнота. Она сравнима с кожей бутера. Тоже такая плотная, однородная, с хорошей обраткой. И видно, что она загорела неплохо так за это время, которое я брал ее с собой в отпуск. Заказал немного в толщине 1,8-2 мм для таких вот обложек и вещей потолще, а также немножко потоньше в толщине 1,2 мм. В основном для кошельков, для карманов кошельков. А также здесь есть еще черная растишка, черный краст. В основном я его брал для упаковок, для того, чтобы делать упаковку для изделий из Shell Cordovan. Те самые ремешки и подкладки, которые вы видите у меня, когда заказываете кожу из Shell Cordovan. По ощущениям она как Pueblo, но при этом краст. Попробуем. Здесь вроде толщина 1,5, но по ощущению 1,3, 1,5. В следующий раз нужно брать 1,8. Это будет более приятно для упаковки. Это долока мат плюс 3 шкурки. Погнали дальше. Дальше у меня вот такой вот пакетик с Амурской области. И это пакетик с моими мешочками для ремней. Я заказал сразу 100 мешочков льняных, которые я заказываю для своих изделий. Нашел я этого человека на LiveMaster очень давно и до сих пор заказываю у него. Конечно, путь не близкий, но зато всегда одинакового качества, одинаково хорошо, с логотипом. Так как количество заказываемых ремней уже довольно большое, я решил сразу заказать себе 100 мешков. Ну, здесь они, в принципе, выглядят одинаково. Достану один, посмотрим. Да, вот такой вот мешочек с логотипом. Логотип немножко ниже, потому что когда мы завязываем ремешок, то верхняя часть съедается, и таким образом логотип находится по центру. Все супер. И финальная посылка у меня от кого? Забыл, как называется. Сейчас распакую, пока вспомню. Точно. От Primo Pelli. Посылка от Primo Pelli. Заказывал в Миссури. В 8 вроде бы цветах разных. Или в 6. Сейчас посмотрим, забыл. Миссури — это один из артикулов, который мне очень нравится, который я не хотел бы убирать. Но посмотрим. К вечеру уже свет был недостаточно хороший, уже отдавал желтизной, поэтому я решил подождать следующего дня, чтобы распаковать и показать
оттенки Миссури в хорошем дневном свете. Погнали! Ременные полосы. Миссури зеленый. И это не Миссури. И непонятная полоса около коньячного цвета. Первое у нас идет... тут все вместе, отлично. Здесь у меня Миссури в двух толщинах. Это 1.3, 1.5 и 1.8, 1.6, 1.8. Взял по четверти шкурок для пробы разных цветов, чтобы потом уже взять капитально побольше. Здесь у нас Миссури черного цвета сверху. Довольно, по ощущениям, кстати, суховато, может быть, долго лежала. Дальше Миссури зеленый. С большой разбивкой. Так, 1,8-2 мм, да. Это МС. Подпишу внизу все артикулы, чтобы не читать сейчас. МС-43. Далее идет такой бордовый цвет. Бордово даже брусничный такой. Толщина 1,2, 1,4. Песочный цвет. Песочный-виски. В толщине 1,8-2 мм. Далее коньячный цвет. Такой ближе к коричневому. На камеру он немножко светлее. Если посмотреть поближе, видно, что он такой немного коричневый. В толщине 1,8-2 мм. Вот это классный цвет. Изумрудный такой. Толщина 1,1-1,3, но по ощущениям 1,3-1,5. Миссури в темно-синем таком цвете. На самом деле кусочки совсем маленькие. Ну, хватит, наверное, на 4 кошелька или на парочку блокнотов. Тут довольно тонкий. Для блокнотов идет толщина 1,8, для кошельков 1,3. Хорошая толщина. Цвет темно-синий. И такой пурпурно-фиолетовый цвет. Лицо вот здесь. С небольшой разбивкой. То есть она такая гладковатая. Видно Мирея. Естественный рисунок на шкуре. Ощущением довольно напитанный. Сейчас посмотрим на все цвета вместе. Нужно еще понять, куда их положить. Так. Дай-ка сюда камеру. Этот цвет вообще кажется красным. Из-за того, что уже неестественный свет сюда падает.
пурпурный, коньячный, зеленый, темно-синий. Так, это черный цвет. Довольно большой кусочек, кстати. Темно-синий. Все равно все уже не влезает на стол. Изумрудный, песочный и такой пурпурно-брусничный. Вот его цвет. Даже на самом деле немножко темнее. Вот такой стол, заваленный кожей. Нужно подумать, куда ее положить. Плюс 2 полоски временные. С этой распаковкой у меня все. Если вам нравится какой-то цвет или ремень, напишите в комментарии или пишите мне в телеграм-канал Architect Leather. Я сделаю для вас классный кошелек. Задавайте вопросы в комментарии, подписывайтесь, ставьте лайк. Всем пока!